Практично кожна людина, хоча б раз у своєму житті, зустрічалася з такою проблемою, як біль в поперековому відділі спини, який обмежує працездатність і заважає жити повноцінним життям. Про причини такого болю та методи боротьби з ним поговоримо з ранковим гостем. Приєднуйтеся до нас. Гість нашої студії сьогодні масажист-реабілітолог Віктор В'ятоха. Доброго ранку вам, Вікторе. Доброго ранку. А ми обіцяли глядачам, що ми запросимо вас ще раз стосовно цієї теми і дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали. Так як ви її анонсували минулого разу, що робити, коли скрючило. В народі так говорять. Для початку розкажіть, які ж причини ось такого раптового болю в спині? Ну, Спектр болі в спині дуже широк. Допустимо, совєтські времена ставили діагноз. Радикулит, но ну, под этим понималось до 150 видов заболеваний. Вот, ну, поэтому uh -huh. представьте себе. Uh -huh. Поэтому, если тебя, как говорят, скручило, uh -huh. <laughs> то надо первое узнать причину. Поэтому нужно обратиться все-таки к врачу, к специалисту, потому что, конечно, ну, большой процент болей вызывает э, мышечно-связочный аппарат. Где-то до 80-90% это мышцы и связочный аппарат. То есть это мязы Да, да, да. да. Не проблема а с Потом кисткам. хондроз, а угу. потом уже дальше идут другие причины. Угу. Но среди этих других причин могут быть такие, как опухоль, угу. инфекционное заболевание, стафилококк, даже туберкулез. Угу. И представьте себе, если у тебя опухоль, а ты будешь греть. Или вы ну, пойдёте к массажисту, не дай бог там Ну я с детства помню, баба казала, момачи, що... будеш ти починать бити і і розігрівати. Так, ось бабуся завжди говорила: "Рідкуліт треба погріти, його да, гріло і гріло да, завжди". Тому, да, нужно первое установить причину обязательно. Поэтому обратитесь к специалисту и угу. не экспериментируйте. Ну, з буває така ситуація, що людина піднімає щось важке і раз, і їй вже заклинило в спині. Ось да, про піднімання ну, важкого да, скажіть. Да, є причини, які, е-е Вот, допустим, человек. Э, э, ну, такие э, э, процессы э, изменений в позвоночнике происходили годами. Угу. И человек обычно не замечает. Нужно очень долго издеваться над собой до 5 лет, то некоторым до 10 лет, чтобы хондроз появился. И потом что происходит? какой-то день. Человек берет. Кастрюля Шестяшки. с борщом стоит. Он поднимает крышечку. Крышечку. И его прихопило. Да. А почему? Он говорит, ни с того, ни, ни с сего. сего. Приходит ко мне, говорит, Виктор Васильевич, ни с того, ни с сего. Вот. Не бывает ни с того, ни с сего. То есть сначала шейный отдел, грудной отдел. Человек не замечал, игнорировал это. Потом поясничный. Потому что вся нагрузка фактически тела, Э, ну, угу. на поясничном отделе. То, и то, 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 то крышечка была остальная. Она уже была реально. как бы, ну, в таком, когда включила Пусковой уже этот механизм. механизм да. Поэтому это не было. Но ну, бывает такое, что молодой человек работает на тяжелой работе и поднял. Так. Первое, нужно знать, как правильно поднимать. Вы видели, как штангисты ну, поднимают так, штангу. Ну, так, приседаты, Да, да они... Э, Подходят, то, ты, Да, да. Ты, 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 ты. спина ровненькая. То есть вид развода. когда поднимают, наклоняются так. берут. Вот здесь принцип рычага. Если ты наклонился uh -huh. и берешь, допустим, кирпич, который весит 5 килограмм, то здесь, в поясничном отделе, будет 50 килограмм. Uh -huh. Если тут мешок берешь 50 килограмм, вот так неправильно, то там, то там будет 500. Поэтому, конечно же, сорвёшь смену. Ну, многие молодые люди, они же сильные, они ну, прокачанные. Они игнорируют вот эти все принципы. Всё-таки, когда крышечка да, зробиться зла, когда-то приходит предел, да. И когда тебя вот скрутило, то там уже Э, е, здесь все ж таки, практично, що робити, якщо тебе прихопило спину, коли ти, ну, немає лікарні поблизу, немає, ну, можливо, навіть нікого. Перед тим, як дійти да. до лікарні, треба щось зробити, бо ти вже не дойдёшь, да. связано скрепило и все да. ты ничего не можешь сделать ну, потому что э, будете... я уже сказал что э, отбросим те причины которые вот так, охрана, так, так, рак так, даже метастазы у меня были такие пациенты когда привезли человека они не знали что там метастазы но любой массажист, он сначала должен ну, как просмотреть. Угу. И Бог мне подсказал. Потому что как ты проверишь без снимков? Но ну, без... да. ну, они приехали со снимками, что они покажут, что они стазы покажут. Угу. И этот человек в больнице был неделю, там тоже не узнали. Но как-то Бог Цикала. подсказал, я попросил, чтобы пошли и всесторонний анализ сделали. Потому что боли могут быть не в позвоночнике. Угу. И скрутить может не потому, что позвоночник болит, угу. а потому что э, внутренний орган заболел. Вот такая боль резкая, угу. может быть, в позвоночнике. Поэтому ну, эти все причины отбросим. Так, Опухоли, самая проблема с да. А вот это мышечно-связочный угу. аппарат, остеохондроз — вот эти вот причины я вам еще что Сергея нашего прихопило спину. ну, давай. Что Во-первых, человек, что... Первое, я... крышечку поднимал. А по чашечке так. Я на прошлом ранке, ди рассказывал, как устроен межпозначный диск. Так. Туда кровеносные сосуды не подходят. Поэтому что нужно сделать? Кровь у нас все лечит. В крови жизнь, Господь говорит. Поэтому надо, чтобы туда туда прилила кровь. Чтобы пролила что нужно сделать? Упражнения делать. Да. Ну как упражнения делать? С культивом. Да, работать. Ничего. работать. Да, круг. Поэтому... Э, Потребно само, хоть что-то, но можно делать. Поэтому э, ты? Лечь на спину. Ага. Я лягаю на спину. Очень. О, сейчас да. ты такой такие Ну, ну, ну ты Я же... <laughs> так, да. я, я лег. Припустил. Ну, во-первых, никогда человеку ага. ровно ноги не поставят, когда у него прихватилось. Я спину. забыл вот, побачить да, это. Вот так он может только лежать. Вот. Лежать и, я могу, так? Э, желательно э, не сразу не, э, не использовать такие как блокады, уколы, ага. а попробовать это простыми народными способами. Что Взять лед, подложить под спину. Ну, у каждого ага. в холодильнике есть лед. самое э, Пакетик полиэтиленовый угу. и на него полотенечко и подложить, если Прогиб большой, то нужно два пакетика, чтобы касался суда. Там, где да. болит, ага. и чуть-чуть ниже. То есть Да, да. -да, -да. Ну, когда заморожено, то чувствительность не такая. Ага, да. Но не нужно бояться, что простудишься, потому что ты сейчас будешь двигаться. И когда мышца двигается, она никогда не простудится. Изразумел. Да. Поэтому начинаем двигаться. Если Я. ты не можешь повернуть ни ногами, ни чем, то начинай с рук. Руки. Да, руки вверх-вниз, вверх-вниз, а, так, так? Да, можешь до 100 раз, пока ты... 100 потому раз? Потому что... Раз. И дыхание делаешь вверх, выдыхаешь, и вдох, и так пока... Ну, допустим, что да. я уже зарубил 100 да. раз, у да, а нас просто да, не Да, сейчас. Да, там уже чуть-чуть разогрелось. Так, и разогрелось. Потом начинаешь со стоп, поднимаешь стопу одной ноги. Вот а, так я руку направил? Да, На, выдох, выдох, выдох ага. вдох, потом другую, потом другую, а, по выдох, вдох, и так до 100 раз. Ого. потом две вместе поднимаешь, выдох, а -а -а. вдох и расслабился, выдох, вдох и расслабился, потому что так быстро не сможешь делать. и уже ну, э, там будет уже кровь приливать, уже что будет нажимая да, наступать, да. и лед будет делать свои действие. он будет э, ну, обезболивать, угу. да. потом после этого э, вот, фиксируем коленочку и поднимаем ногу. Так. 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 Потом следующую Помаленько. Ну, да. А но можно и еще... опять же на выдох. Выдох, так, я... вдох и э, расслабился. Выдох. Это я сам маю роботу, Вдох. У них есть Но если никого нет, то сам. Ну, ага. конечно, хоть кто-то может быть. Можно. но так. если нет, то можно сам. Эти все упражнения можно самому делать. Да. И до 100 раз. 50, 100 раз, 20, 30, ну сколько То, можешь. Я делать? уже никуда не, да, не поспешаю, да, я да, вообще не дружу. Да, да, да. И обычно человек если его прихватил, он чуть-чуть двигается и там может болеть, а ты посмотрел, уже у тебя лучше стало, так, хорошо, так. допустим, сто раз сделали, потом э, тоже на выдохе сюда ноги угу. но здесь не помогать, ты должен под своим весом, сколько э, да, будешь угадали, знать так? туда, ага. выдох, так, вдох и можем. отдохнул, выдох но сильно такую амплитуду ты никак не сможешь делать, ну, поэтому я... потихонечку <свят> я даже, я даже сюда, сюда да. и обязательно выдох Вдох, расслабился, выдох, вдох, тоже до 100 раз. Потом э, следующее, ты уже можешь ногу, э, можно бахилодеть одеть или полиэтиленовый кулечек, и чуть-чуть подвигать туда ага. сантиметром на 10, потом ага. назад, потом так. вторую ногу. Вот. И так тоже до 50 и раз. И тоже дыхать правильно, так? Да, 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 да. Потом, э, да, после этого ты можешь э, ногу уже... Сюда, ага, так, чуть-чуть, чуть. а, сюда, сюда, тоже выдох, угу. вдох, выдох, вдох, раз, и много раз, 20-30, сколько можешь. Угу, да. угу. После сюда этого ли? ты можешь ногу уже потихонечку туда двигать, Опускаться, туда, так? Ага, и далее. назад, и очень осторожненько, туда, угу. И назад. И то тоже доставить. До да. И потихонечку загресли. ноги уже потом уже легли. Потом ага. уже другие. Поэтому вот, вот такие начальные. Разминайся далее. <laughs> да. На бачок ага. обязательно. На, на бачок. Да. Тобто, ось так прямо да, так нельзя, А то не Так, поднимается. На бачок и вставать. Не да. зрозумів. Дякуємо Но, тобі за Ну, це така перша допомога. Це найпростіше, що можна зробити. Ну, той чоловік, якого скрутіла, нічого не может вжало, да. стало... да. чуть -чуть може зробити. Ну мені вже легше навіть. Якщо чоловік може двигатися, можна на четвереньки встати, і там вже інші упражнення, більш такі складні. Угу. Тобто людина може це робити сама, а якщо да. я бачу, от в мене вдома, наприклад, мамі моїй прихопила спину, я роблю з нею це саме, чи можливо ще якісь є маніпуляції, якими я можу їй допомогти. Ну, можно опять же все, что приливает кровь туда. Угу. Я уже сказал, что не будем брать опухоли вирусные, так, так. все такое. Угу. Можно разогревающие мази. То есть тут в да. выпадке можно. Можно на ночь сделать компресс по Кнейпу. Был такой священник Кнейп 15 века, он угу. исцелился сам и написал книгу мое водолечение». Угу. И вот самое простое — вода холодная простынь намочил в холодной воде, отжал так. ее. Ну, нужно перед этим сложить ее так, чтобы узкая полосочка была, и обернуть поясницу. Если э, боль иридирует в ногу, то и по ноге чуть-чуть пустить. А сверху чем-то полотняным, угу. и, э, чтобы не замочить постель, и ложиться под одеяло. Можно горячего чая попить. И так до пяти обертываний и обычно проходит. Я начал э, эту скорую помощь делать. Я на шахте инженером работал, и вот э, шахтеры в узком пространстве, они поднимают там ну, ну, тяжести до 200 килограмм, и многих проблема с поясницей. Угу. И в неврологии в отделении лежали до полугода, и там использовали блокады, диклофенак, э, баралгины, э, э, витамины системы В, В1, В6, В12 и угу. так далее, гидрокортизоном, вот, но… До полугода лежали, и но ничего не, ничего не помогало. И потом приходят ко мне. Но ну, знаете, в те советские времена народная медицина ну, нельзя было применять. Да? Uh -huh. Но если человек уже в больнице, ему не помогает, uh -huh. его уже выписали и сказали, мы не знаем, что делать. Или операция, только uh -huh. операция. И приходит ко мне, что я просил, чтобы человек не пил. Не курил. <связь> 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 вот. И посидел на водичке один день. <связь> Это дает возможность обновить организм. Вот. И потом э, делал такие продавливания. Угу. Вот. Это тоже вызывает прилив крови. То есть все, что вызывает прилив крови, оно восстанавливает. Ну, и а... такие упражнения потихонечку, и за 3-5 сеансов восстанавливалось. И ко мне даже пришел заведующий этой больницы. Я уже там 10 лет. Угу. Был. Он говорит, Виктор, ты вроде и инженер а я врач. А если зажалось нерв, то там какая проблема? Его же нужно разжать. Mm -hmm. Поэтому определенная манипуляция нужна, чтобы рожать. Там растяжки, ну там уже ну, это но это уже знать. реабилитация. Но у меня вопрос есть, возможно, коротко, потому что времени mm -hmm. очень мало. Э, профилактика этого есть? Может быть, какие-то специальные вправы? ну, в двух словах скажи, что делать? Конечно же, не да, такого? Сергей, лучшее лечение – это профилактика. Так. Поэтому есть такие принципы здорового образа жизни. Э, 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 дыхание, то есть человек должен правильно, правильно дышать. Дышите. Со угу. временем человек, э, ну, как, разучивается дышать как правильно. Угу. Свежий воздух, солнечный свет, угу. потому что человек должен быть э, на свежем воздухе, на солнце минимум 15 минут, 20 в день, чтобы э, косточки э, витамин D образуются только под воздействием угу. солнца. Угу. Ну вот эти принципы знать физическое упражнение. Это, да, это обязательно. От семья, за да. может пострадать. Да, но потребует... человек может пострадать и от излишних физических а, упражнений. Поэтому так. здесь ну, разумно, поэтому будет. и отдых uh -huh. такой принцип нужен. Uh -huh. Ну и доверие Богу, вера. Вот такие принципы элементарные. Если их использовать, подобрать правильные упражнения, uh -huh. отдых, сон, тоже сон должен быть нормальным. Uh -huh. Люди часто пренебрегаются всем этим. У человека Господь создал человека так что у него десятикратный запас прочности, и нужно mm -hmm. очень много издеваться над собой, чтобы довести себя до такого. Поэтому, конечно, профилактикой я смотрю, мало кто занимается. И обычно обращается вот ко мне, к каким специалистам, mm -hmm. которые занимаются реабилитацией, уже когда скрутило, когда уже все, уже Её желательно не помогают. доводить себя. Лучше профилактически делать массаж, упражнения. Славить Бога, угу. дуже дякуємо. Дійсно, досить цікаво і досить корисно нам потрібно знати те, що ви нам сьогодні показали, розказали. Бажаємо вам тільки успіху у допомозі людям. Дякую, дякую, що були з нами. Друзі, я нагадую, що ми сьогодні говорили про те, що робити, якщо прихопило спину з нами був масажист реабілітолог Віктор Вятоха. Ми впевнені, що ті поради, які ви почули від нашого експерта, будуть для вас корисними. В нас зараз невеличка пауза, ви далеко не ходіть, тому що в нас для вас є ще багато чого цікавого.